Привет, рыбка. Ты что-то хотела меня спросить? Ну шо, клюет? А вот это мы сейчас и узнаем. Ну что ж, сидим, ждем. Знаете, что самое, вот по мне, классное на рыбалке? Это ожидание самой рыбалки, подготовка к ней. Вот когда разложился, закормился, сел, какое-то спокойствие такое вот наступает. Все как бы, задача выполнена, рыбалка состоялась. Прикольно, конечно. Нет, ну у каждого свое. Вот у меня вот так вот. Потом, конечно, уже следующий этап — это поймать рыбу. Вот. Ну и поймать много рыбы. Пока рыба себя никак не показывает. Погода, безусловно, лучше, чем была на прошлой рыбалке. Опять другой ветер, но прошло 2 дня. В принципе, ветер у нас поменялся вчера, сегодня второй день. Наверное, пойду на рыбалку завтра, потому что будет приблизительно такая же погода. А 9 мая у нас уже ветер меняется на северный. Все, дожди. Конечно, возможно, разгонят их, как парад будет. Но какая разница, ветер поменяется. Будет холоднее, все, по рыбе сразу шандарахнет. Конечно, крутит, вертит погоду, никакой стабильности. Даже не знаю, что с этим делать. Ну как, а я ничего с этим и не сделала. Ну что делать с рыбой, чтобы заставить ее клевать? С учетом того, что и так весна, вода еще никак не прогреется. Вариантов немного. Ну да, мотыль, но мотыля у меня нету. Куда-то за ним ехать специально далеко от дома, но на это нет времени, к сожалению. Ладно, продолжаем ловить рыбу. Сильный боковой ветер. Смотрите, как вершинка дергается. Приняла решение сейчас поднять фидер наверх, потому что так ловить невозможно. Были бы поклевки регулярно, а так сидишь, когда ждешь поклевку, очень сильно рассеивается внимание. Глаза устают. Так что сейчас в очередной раз буду менять положение фидера. Ну что, расположил фидер вертикально. Получается, на правой точке, куда забрасываю, меня кто-то обсосал опарыш, причем так, что я этого не заметил. Поэтому, собственно, было принято решение расположить фидер вертикально. Потому что сейчас так получается, что порывы бокового ветра. Сначала у меня вздрагивает вершинка у фидера, а потом только уже в лице получаю порыв ветра. Вот так вот сейчас, как я расположил, в принципе, ну, я не скажу, что минимальное сопротивление, но больше ясность. То есть, когда у тебя в бок фидера качается при вертикальной постановке, это одно. А когда лежит горизонтально и в бок, то тебе кажется, что у тебя поклевка. Вот. А так как поклевок и так нету, постоянно обращать внимание на эти порывы ветра, на вздрагивание вершинки очень сложно. Вот. Поэтому вот сейчас вот так вот расположился. Ловим дальше. Так, у нас первая поклевка. У нас первая поклевка, первая рыба. Плотвичка. Достаточно уверенно взяла, но вот первая поклевка, а время уже почти 10 утра.
Красавица. Какой-то невиданный зверь у нас потрепал опарыша за хвостик чуть-чуть и все. Да. Слушайте, ну хоть что-то начало проявляться ближе к концу рыбалки. Поймали плотвичку с левой точки. Вот на правой точке тоже что-то интересное было. Давайте посмотрим, что у нас тут получилось. Точнее, не получилось. А у рыбы, по-моему, все получилось. Ой, ой-ой-ой-ой. Промахнулся. Так, ну что, странно. Интересно, как? Все цело. Так, перенасадим тогда опарыша. Хочу красненьких насадить. Раз. И два. Так. Заброс делаем на нашу левую точку. Ну, тут ловить осталось пару забросов. И будем собираться потихонечку домой. Все, на сегодня будем заканчивать. Не знаю, даже не скажу, что к сожалению. Потому что особо, честно говоря, сегодня жалеть не о чем. Только если о том, ну, по крайней мере, о рыбалке. Пожалеть можно только о том, что наш отдых подойдет к концу. Удочка грохнулась. Кончик перехлестнулся. Всегда стараюсь аккуратно перед забросом проверять, потому что вершинки все-таки, хоть и материал расходный, в какой-то степени жалко. Спрятали кормушечку и вперед вдогонку. Вон туда. О, отлично. То, что доктор написал. О, ветерок поднялся. Заодно послушаем, как у нас микрофон на порывы ветра реагирует. Видите, на ветер, на волну, на ветер реагирует как. Даже в вертикальном положении достаточно сложно брать, но поклевки видны более четко и меньше глаз напрягается, чем когда в горизонтальном положении. Подошла к концу наша рыбалка. Что можно сказать? Рыбки. Ну что, рыба, погоди, в следующий раз мы тебя найдем и поймаем. А пока расти. Собираемся, складываемся, наводим за собой чистоту и порядок. И вперед, домой. Друзья, мы отловились на сегодня. Хорошо посидели, отлично отдохнули. Несмотря ни на что, у нас хороший
У меня, по крайней мере. У вас, надеюсь, тоже после просмотра данного видео будет хорошее настроение. Рыбе скажем, ну ладно, не сегодня, но в следующий раз обязательно. Помним, что прежде всего очень многое на рыбалке в плане настроения зависит от нас самих. Ловим рыбу, отдыхаем. Даже если не ловим, никогда не расстраиваемся. Потому что в следующий раз наша рыба будет еще больше, еще крупнее, еще долгожданнее, чем сегодня. Помним, друзья, не сидим дома, выходим и на речку, и на пруд. Большие рыбы нас там ждут. Все, до новых встреч! Итак, в этот раз мной был, скажем так, ну даже проведен, скажем так, эксперимент. Я взял вторую емкость и уже непосредственно туда наливал арому специи. Основная масса прикорма у меня была традиционная, да, с добавлением только меласы. Вот. И что я заметил, в принципе? Ну, а ничего я, по сути, не заметил. Потому что ветер поменялся на рыбалке, прямо во время рыбалки на противоположной. Усилился, хоть и было солнышко, дождика не было, но, по сути, я поймал, получается, ну, такую плотвицу грамм на 150 на 200. Но, но вот как раз с точки поймал, где не было у меня добавок специй, вот, а была одна меласа. Но при этом поклевки были и на точке, где присутствовали специи. То есть вывод такой, что в принципе рыба была и там, и там. Какая была реально рыба на точке со специями, сказать не могу, потому что ничего не просеклось. Были такие невнятные подергушки, может быть, опять эта уклейка баловалась, хотя поклевочка была вроде такая, более-менее не просеклась. Не могу сказать. Вывод по эксперименту. Ну, я не знаю. Пока специи я, наверное, уже до осени не буду использовать. Подождем холодную воду. Вот. Дальше поводки стандартные 0,1, крючки 0,14. То есть снасть даже, ну, честно, для меня эта снасть очень
как сказать, тонкая. Сложно себя вообще заставлять ловить на подобную оснастку, будучи доночником, да, где крючки первый, второй номер, леска там плетенка, либо 0,25. Сложно. Но ловим, смотрим. Обрывов, кстати, пока не было. Вот случится обрыв, возможно, буду что-то менять. Но пока 0,1, 14 крючок, но рыба-то не садится. То есть за кончик опарыша она высасывает, либо сдергивает его, и все. Поклевки достаточно, ну как сказать, осторожная, аккуратная. Как с этим бороться? Ну, будем менять крючочки, смотреть, что и как. Леску трогать не будем, она и так тонкая. 0,9, 0,8, да ну нафиг. Нет, я на это не буду ловить. Извините. Ладно. Спасибо, что меня услышали. Ну что, всем ни хвоста, ни чешуи. И до новых встреч.